Роман Банников, 5 лет, стихотворение «Дети войны». Дети войны, вы детства не знали, ужас тех лет от бомбежек в глазах. В страхе вы жили, не все выживали, горечь полынь и сейчас на губах. Дети войны, как же вы голодали, как же хотелось собрать горы зерна. На зрелых полях колосья играли, их поджигали, топтали, война. Черные дни от пожаров и гари, детским сердцам непонятны они. Зачем и куда тогда вы бежали, все покидая в те горкие дни? Где ж вы, родные мои, отзовитесь? Сколько же лет разделяли людей? Дети войны, как и прежде, крепитесь! Больше вам добрых и радостных дней!